Просыпаюсь ночером. Ну, 5 по полуночи. Кошку выпустить. А тут вон что. Не стряхнешь, наст прям. Знаете, что такое наст, да? Наст. Сейчас дождь обратно припустит. Но я не могу вам это не показать. Потому что это крайне редкое явление природы в наших краях. Пойдемте, я там тоже еще не была. Посмотрим, кто как себя чувствует. Горчица сарептская. Чувствует себя хорошо. Здесь вот мелкий сельдерей. Но ему точно ничего не будет. Плавали, знаем. Там, земляника. А пойдемте поглядим. Там просто так лежит одна ягодица. Прям ее было очень хотелось, чтобы она поспела. Вот она. Ну нет, все сгнила, не успела поспеть. Вот. Нужно будет открыть, чтобы это все не валялось, но это позже. Так, кто у нас тут еще стоял? Так, здесь зелень, смотрите. Это все крестоцветное. С ним вообще ничего не будет. У меня опять из головы вылетело. Это тоже горчица. У меня из головы вылетело название. Ну, дайкон это, дайкон. Там еще есть редиска, но надо, чтобы подставила. Так, Red Hot Chili Peppers. Вот это, по-моему, вообще неубиваемое растение. По-моему, даже листья живы. Ну, посмотрим, сейчас растает. Посмотрим, может, потом все почернеет. Интересуют меня табаки. Ох, как я вчера хотела его собрать, но убил такой ливень. Эх, думаю, подсохнет. Теперь ведь волей-неволей надо будет собирать и какой есть, такой высушить. Ну, не знаю, табак мороженый. Новое в культуре. Вот. Так, а что, а кто еще? А никого больше нету. Пойдемте на розы посмотрим. На листву это не сильно повлияло. Как он лес стоял, так и стоит. Роза, мы к тебе идем. Кто-то тут палок каких-то накидал. Нифига. Роза, мы к тебе пришли. Как ты себя чувствуешь? Нормально она себя чувствует. Не хуже, чем вчера, говорит, я себя чувствую. В снегу, мол, я вся. Слушайте, какой он холодный, этот ваш снег. Черешня. Надо ей вот так вот лапы в разные стороны. 5 раз как можно скорее не забыть. Вот, ну видите, что на улице, какие тут лапы распинать. Снег под ногами. Нет, подойду сегодня, разопну лапы. А, так что, смотрите, северный склон. Видите снег? А южный склон, видите, вон там ни единой вот снежиночки. О, лайк, подписка, колокольчик, все дела.